Запустили Т4 после ремонта. Первый запуск. Заглуши. Заводи. Работает четенько. Выгорает тяжело в трубах, потому что пошел, чуть-чуть поправил, неправильно трубочку подсоединили. Ну, прокачиваем систему. Все. Система прокачана. Будем пару дней, ну день точно будем обкатывать. А так работает. А ну газани. Все четко. Зажигание выставили, все выставили, работает красиво. Так что если надо, обращайтесь. Сделаем, что-то не сделайте. Сейчас доведем до максимальной температуры и